Благослови достояние Твое. Велихом свет истины, прияхом Духа Небесного, обретохом веру истинную, в нераздельной Троице поклоняемся, того нас спасло. Спаси люди Твои, благослови достояние Твое, исполнение церкви Твоя, сохрани все эти любящие благолепия, дома Твоего. Ты тех воспрошай, божественные силы, не остави нас, уповающих на Тебя. Мир, мирови Твоему дару, церквам Твоим, священникам, всем людям Твоим, яко всякое дание блага и всяк дар совершен свыше, исходя от Тебе, со света Тебе славу и благодарение и поклонение высылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Будь имя Господне благословено отныне и до века. Будь имя Господне благословено отныне и до века. Будь имя Господне благословено отныне и до века. Благослови Господа на всякое время. Вынухвала Его во всех моих. О Господи, похвалится душа моя, да услышат кровцы и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною и вознесите меня вкупе. Взыска Господа и услыша мя, и от всех скорби моих избави мя. Приступите к Нему и просветитеся, и лица ваши не постыдятся. Все нищего звай, Господь, услышай, и от всех скорби его спаси. Опучится он мне, Господиня, предбоящихся его, и избавит их. Пустите и видите, яко благ Господь. Блажен муж и же уповает на Него. Бойтесь Господа, все святые Его, яко не слышения боящимся Его. Бога тебя обнищаша и взалкаша, взыскающие же Господа не лишатся всякого блага. Придите, чада, послушайте меня, страху Господу научу вас. То есть человек, хотя и живот, любит не видеть и благи. Удержи язык твой от зла, и усне твои же не глаголы терси.
уклонися от зла и сотвори благо, взыщи мира и пожени. Очи Господни на праведные, и уши его молитвы, лице же Господне на творящие злое, еже потребите от земли память их. Вас ваши праведные Господь услышай, и от всех скорбей их избави. Близ Господь сокрушенным сердцем, и смирение духом совсем, но не скорби праведны, и от всех их избавит я Господь. Храни Господь вся кости их, ни едина от них сокрушится. Смерть грешников люта, и ненавидящие праведного прегрешат. Избавит Господь души раб своих, и не прегрешат все уповающие на Него. Благословение Господне на вас, только благодать, и человека любим всегда, ныне присно, и во веки веков. Аминь. Слава тебе, Христе Боже, упование наше, слава тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, имени присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистая Своей Матери, святых славных и всех вальных апостол, иже святых отца нашего Василия Великого, архиепископа Кесария Каппадокийского и святаго Григория, святителя Григория Палама, его же и память ныне совершаем, святых праведных, Богу Отец, Акиман и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человека любит. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поучение из беседы святителя Иоанна Златоуста.